видео распаковки товара с розетки. Фен Vitec VT2249 VT. У фена есть функция ионизации, есть функция подачи холодного воздуха, 3 температурных режима. Так, открываем, что у нас тут есть. Значит, вот насадка к нему, такая вот узенькая. Вот, ее нужно нам надеть. Сейчас попробуем. Все, щелчок был. То есть 3 скорости, есть подача холодного воздуха, и можно, наверное, проверить, как он работает. Значит, включаем. Видите, не очень громкий, 220 вольт, красивенький, длинный, мощный. Спасибо розетке за вовремя доставленный товар и хороший сервис.